Лишь бы правда не бешеная. Смотри, какая смешная. Как собачка. Ну как-то она себя ведет странно. Глаза красные, смотри. Слушай, а может это правда бешенство? Не знаю. Может пойдем домой? Я боюсь. Так вроде как бы дружелюбно относится. А говорят, которые не боятся лисы, они это, бешеные. Смотри, волосы такая смешная. Вчера прикормили туристы ее. Ну, Сегодня пришла повторно в это же время. съезд захочет ездить.